Давай. Может, карандашом? Карандашом? Да нет, можно ручку. Всем привет. Всем привет. Лисенок у нас сегодня что-то расчихалась. Вот так. И вот сидят вместе, делают уроки. Так, 4. Уже позавтракали, все, поигрались чуть-чуть. Я уже уборку навела, пока они кушали. Так. 4. Сейчас сидят, делают уроки. Теперь села делать уроки. Алисия, у них тема корень, суффикс, окончание. А Лиана мой порядок превращает в бардак, походу, да? Ой. Лиана собирается играть. Нет? А Бубик там порядки наводит у себя. Лиана, вкусная ложка? Приятного аппетита. Девчата сделали уроки, сели кушать. Но труд я сейчас сама пойму, что там надо сделать, да. Непонятно там, да. Пока кушайте. Уже время обеда. Девочки, приятного вам аппетита. Ляна, покажи прическу. Это она. Ты кто? Ну, ты кто? Я не... Кто? Лошадь. Лошадь. Алисия все в шапке ходит. Вот этот бардак кто будет убирать? Сейчас. Я корку положу. Не надо, не надо. Я не расскажу. Расскажешь. Всем каза. Я вам сейчас расскажу. На паузу поставь. Зачем на паузу? Да бы я рассказала, это где-нибудь сейчас. Ну давай, что помнишь, расскажи ребятам. У Симы коза. И У у Захара коса. Он просит, а Сима кормит козу. А коза. Ай, нормально. Убирай давай. И будем собираться на развивайку. Танцы нам сегодня отменили, но и Люсенок у нас сегодня чихала. Мы думали, вернее, я думала, что это аллергия, но, наверное, это было начальное что-то с простудой. А я ей дала витаминку. Чихание тут прошло, да? Да, котенок? Ты сама себя как чувствуешь? Нормально? В общем, сидит она такая печальная, потому что просила конфетку, я ей сказала потом. А, это твоя, это как ее? Голубяса. Голубяша, да. А есть у меня синяся. А вон у Алисы лежит рядышком, да? Синяся. Голубяся и синяся. Ты убираешься? Ой. Что такое, Лися? Не таблетку, а витаминку. Кислая. Давай, давай, убирай. Ой.
У Синика... Что с ней? С Стивкой. У Симы нету коза. никого. У Захара коза. Захар косит, а Сима кормит козу. Коза сыта. Вот так всегда и получается. Если Алисик что-то учит, то Лиана запоминает. А Лиана что-то учит, Алисия запоминает. Ну, не надо так делать. Ты же сломаешь шкафчик. Не могу. Не надо. Там надо нормально сложить просто игрушки. Еще не вот здесь ударилась. Давай расскажем. Покажи, какой шкафчик был открытый. Да, этот закрой. Был открыт вот этот шкафчик. Что такое? Нет, ты два открой. Ага. Что, не получается? Получилось. В общем, Алисия шла. Ты откуда шла? Подожди. Я оттуда шла с телефона, то есть без телефона. Иду, беру телефон, возвращаюсь. Ты дышишь. Да, ударилась сегодня очень сильно лбом. И еще знаете, что мы один раз в ШУМ ходили, там какой-то магазин был. Там примерно вот так вот, только, наверное, где-то пониже, висела какая-то объявление. Я тут сказала, я будешь. Все, давайте потихоньку собираться. Всем пока-пока. Не пока. Не пока. Мы вышли все-таки вместе с Алисией. Идем на развивайку. Лисенку надо... Она не пойдет. Нет, я имею в виду, что мы взяли Алисию с собой, чтобы Лисена подышала свежим воздухом. Ну, дома все равно душно, да. Сейчас все дома окна открыли, проветрить квартиру. Да? Угу. Ага. Ляночка, пойдем. Какой пушистый кот. Его тут не видно почему-то. Пойдем, Ляна. Тебе тепло, котенок? Хорошо. Мы забрали Ляночку. Уже темно. Алисия кушает хлеб. Лиана кушает конфетку, да? Да. Прям так темно. Мы веточки взяли. Прям вообще темно. Купили хлебушек. Вот Алисия кушает хлебушек. А веточки взяли. Нам нужно для труда. Подожди секундочку. На аппликацию, да. Во! Видно. Веточки. Будем делать это задание по труду. Тень как паук, да? Как отзанималась, Лиана? Ты сейчас упадешь. Потому что у нас лучше их и заснежено. У нас лучше получилось, чем маленьких. Девочки победили? Да, мы победили с девочками. Здорово. Потому что мальчики 4, 6. А нас всего лишь 3 рабочих номера. А им 6. Мы тогда победили. Ясно. Холодно, бежим домой. Мы погуляли с моей подружкой по парку. Да, поэтому не снимали. Что, Лен? Хлебусик, сейчас там. Домой уже переоделись. Ляночка убирает свои вещи. Пеленочку убери. И вот тут пару носочков.
А, Лиана, расскажи, какую ты букву сегодня учила? Где моя папка? Мама, зачем? Оставь палочки аккуратно. Это мы палочки будем делать подделку. Ку-ку! А вот и лисёнок. Здравствуйте, мальчики мои сладенькие. Здравствуйте. Как ты себя чувствуешь? Я буду нашу пить молоко, мед, масло. Да. Лечебное зелье. Мама, где моя папка? Ой, Не знаю, посмотри, может, в коридоре. Он же спал. Он же хорошо спал. Почему у тебя из больших полотенцев получаются маленькие? Это и маленькое было полотенце. Большое полотенце вот получилось. Где моя? В коридоре посмотри. Комочек. Маленький пушистый милый комочек. Заберу мою папку за вещами. Иди убери свои вещи, Алисе, в коридоре. Я забыла. Лиана, ты пеленочку не убрала. Сейчас, мама, я вам хочу показать где-то. Мадамина бадебе. Не поняла? Эй. Ну, тебе. Это я все сама делала. Это я сам. Это дерево растет. Да что ты говоришь? Теперь больше ни одних открытых шкафов. Здесь не надо было рассказывать. Нужно полоски. А здесь я хотела голову докрасить. Смотрите. Лиана, ты не убрала пеленочку. Мама, зачем нам клей? Пеленочку, ты Зачем не... нам клей? Поделку будем сейчас делать. Мама,